Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Порі Проплан. годує і водночас захищає. Що робити, якщо ваш улюблений домашній мешканець занедужав? Та кашля. Що таке бурсит і як від нього вберегти тварин? Саме про це сьогодні ми будемо говорити у Зооакадемії. Вітаю вас! Я Дмитро Бережний. Розпочинаємо! Митро Бережний, кандидат ветеринарных наук, доцент анатомии, член правления Украинской ассоциации ветеринарных лекарей дрібних тварин, Практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди визнання року у 2012 році. Номінант на відзнаку Золотий скальпель України. Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, США. досвід ветеринарної практики більше 20 років. Із настанням осені до мене все частіше приводять тварин і, здавалось би, такою звичайною застудою. Але не варто недооцінювати захворювання, адже під виглядом банального кашлю може бути прихована більш серйозна проблема. Сьогодні я розповім вам про трахеїту собак. Це захворювання дихальних шляхів. это дуже складно лікується. У меня собачка породы Конекорса, ей полтора, ему полтора года, зовут его Арбитра, но мы зовем дома Бит. С у нас было все хорошо, мы гуляли с другими собачками, собачка была жизнерадостная, все, утром мы проснулись, у нас уже начался кашель. Кашель был приступом рвотного рефлекса, собака вплоть до того, что задыхается. Что случилось у такого красивого парня? Мы Выглядит начали... он достаточно здорово. <laughs> да, выглядим мы хорошо, но чувствуем себя Значит. плохо. Мы начали кашлять буквально утром с 5 утра. Где-то у нас это все началось с приступами. Все а кашлять. вы температуру не меряли утром? Нет. Не, не меряли. Давайте так, я сейчас его послушаю. Угу. Исключим какие-то моменты. Потом, если мне что-то будет непонятно, я... мы сделаем рентген ему. Угу. Возьмем анализ крови. Ну и потом продолжим, потому что ну, просто кашель, вот просто так вот он никогда не бывает. Моя умничка. можно да. его ко мне чуть-чуть поближе. Да. Иди сюда. Иди. И Иди. Может быть, замечали, когда он там водичку пьет или кушал тот сегодня утром, может быть, с каким-то усилием проглатывал? Кушал, видно, ему глотать больно было, потому что кушал, да. Действительно, я заметила, что он кушал, как вот что-то ему вот не очень. Даже голову да, так вот, вот так, вот так немножко, да, да. да, да, да. Кроме как того, что у нас чуть увеличены лимфоузлы и э, гипермирована то есть красная глотка, никаких как бы особо других изменений в плохую сторону во всяком случае нету. Сейчас мы пойдем сделаем рентген и возьмем анализ крови. Воспаление слизистой оболочки трахеи – это, это катастрофа. Это а, а Ощущение постоянного дискомфорта в глотке. У нас это першит. Скорее всего, у собака это першит, но э -э, они не говорят это. Начинает отек быть гортани, э -э, трахеи и начинается истинный трахеид. Истинный трахеид это воспаление слизистой оболочки трахеи. Трахеид у наших пациентов лечится долго, к сожалению. Наиболее частая причина, ну, Опять же, у собак это э, э, вирусные заболевания верхних дыхательных путей или аллергический трахит. Основная возможность э, избежать, если мы говорим про инфекционное заболевание трахеи, то это вакцинация своевременная. Основное основное направление профилактики аллергического трахеита – это исключение контакта с аллергеном. Лечить очень просто. Это все при аллергическом убираем аллерген, при инфекционном просто лечим инфекцию. При этом нужно назначать какие-то препараты, которые осмачивают его, то есть какие-то аэрозоли, какие-то паровые ванны, какие-то вдыхание каких-то фитонцидов чтобы усилить э, реактивность, э, усилить способность восстанавливаться слизистой, ускорит процесс выздоровления. Здорово! Я тебя намучил сегодня уже, да? Я тебя уже намучил сегодня, моделочка, ну ты меня извини, пожалуйста. Значит, по рентгену у нас э, с лечными полями вообще все хорошо. Вот этот кашель не связан ни с легкими, ни с бронхами, ни с чем по рентгену мы увидели, что увеличена, увеличена слизистая оболочка трахеи. Соответственно, мы можем это интерпретировать как трахеид. Если мы говорим о том, что воспаление затронуло и глотку, и лимфоузлы, то, скорее всего, это трахеид все-таки инфекционного характера, что подтверждает и анализ крови клинический. Там сдвиг хлеба небольшой есть, и количество лейкоцитов увеличено. Поэтому все-таки вы где-то чего-то надышались. В простонародье это заболевание называется э, болезнь Псарин, да, есть такое, э, вот, или вольерный кашель. Э, ничего, как бы, парадоксально страшного здесь нету, но, э, к сожалению, это инфекция, инфекция верхних дыхательных путей, и э, ему придется лечить очень, как бы, э, ну, сложный долг. Из лечения здесь будут назначены э, таблеточки. Здесь будет назначена э, вот. ну и местное орошение какими-то дезинфицирующими средствами. Возможно, возможно через какое-то время мы добавим еще иммуностимуляторы, но пока это не нужно, потому что иммунитет в принципе у этой собаки достаточно хорошо развит. Дмитрий Викторович сказал, что у нас инфекционное заболевание, такое как валерный кашель, как называют в простонародье. Вот. И лечить его придется ну, довольно-таки длительное лечение, так как это заболевание трахеи. А это заражение где-то другой собачки передается на такими путями, как воздушно-капельным. Скорее всего, мы поиграли с больной собачкой. Під час травм або надмірного фізичного навантаження у наших домашніх улюбленців, у тим як і у нас з вами, может возникнуть такая проблема, как бурсит. Что это такое? И как его подолати? Дивіться далее в программе. Собаку зовут Орка, порода среднеазиатская овчарка и возраст 9 лет ей. Доктора мы вызвали, потому что собака хромала, прихрамывала на переднюю правую ногу и была припухлость в области локтевого сустава. Ну, привет, малыш. Че ты девочка? девочка? Ты девочка? Девочка. Здравствуй, девочка. Как ее зовут? Ора. Орочка. Орочка моя умничка такая. А что у случилось? У нее было на правой передней лапе э припухла в районе сустава и подхрамывала она. Возраст какой у нас? 9 лет. 9, ну, взрослая уже девочка. А, взрослая 9. девочка хорошая. Когда там у нее болели ножки, там может она ну именно травму в принципе, может получила Она так не жаловалась. Суставы она не лизала никогда, ничего, да? Ну, может, и подлизывала, но это после нагрузок, когда она сильно хорошо побегает. Было такое, что она набирала вес, сбавляла вес. сюда, Дима, хороший. Ну, когда беременная была только, и все. А так особо? Она, в принципе, она вот... Все 9 лет она вот примерно в такой форме, да? В основном она здесь живет, да? Во дворе. Во дворе живет, то есть никаких там километров за велосипедом, такого нету, да? Хорошо. А вот вы говорите, прихрамывала, была припухлая, сейчас спухла. А вот э, припухлость обычно начинается э, остро. А после чего? Не, не, не припомните? Уже как хромает. бы я не обращала внимания, смотрю, я уже, уже все оно а было. Пробовали руками, оно горячее было или так, обычная температура? Немножко теплее, но не особо. Ну что ж, болезненное, не болезненное? Наверное, больше Наверное, нет, да? Дело в том, что по ней особо не скажешь, болезненная или нет. Потому Это что она, она терпит. Мне нужно будет ее руками посмотреть. Пожалуйста. Вы как бы э, вроде как она хорошая девочка, да. но все же она чужая, да? Да. Моя умничка, моя такая девочка такая. А была возможность прыгнуть откуда-то или куда-то? Э, Мало вот. в речке, может быть, когда вы мы гуля. на речку ходили. гуляли на речке перед этим, да? Ходили гуляли и там, ну как бы берег не, не совсем пологий, но есть вот такие. Могла... Как обрывы такие? Исходя из того, вы рассказывать, из того, что я вижу, угу. скорее всего, у него это был э, острый бурсит. Бурса в организме это защитное место за счет которого э, сухожилия, которые идут от мышцы к какому-то участочку кости, э, не перетирается. Если вот эта мышца, вот это вот пальчик, на который оно должно подействовать, а вот эта пяточная кость, ну к примеру, да, если бы через эту пяточную кость вот так провести сухожилие, то через какой-то период об эту острую косточку, это сухожилие в этом месте просто перетерлось. Поэтому бурса – это вот такой вот сплющенный шарик, который является прослоечкой между каким-то выпирающей частью кости. Бурс в организме несколько. Это затылочная, это бурса на холке, это бурса на локтевых суставах и на пяточных суставах. Так вот, если заболевает воспаляется вот этот вот спущенный шарик, то начинается заболевание, которое называется бурсит. Бурсит появляется в основном из-за травмы, либо животное э, получило чрезмерные нагрузки, либо в этом месте удар какой-то, либо очень, э, ну, не часто. Не буду говорить, что часто, но бывает, что инфекционные бурситы. Что нужно делать, если это э, состояние все-таки возникло? Все очень просто, нужно пойти к доктору. А доктор должен отсюда извлечь лишнюю жидкость и ввести препараты противовоспалительные, которые а, а, вот этот вот участок воспаления, ну, процесс воспаления в этом участке остановят. На сегодняшний момент бурса практически уже пришла в норму, еще есть отек небольшой, угу. но э, исходя из того, что вот буквально за три дня, за четыре дня все э, стухло, то особо даже может быть и лечение я назначать не буду. Но раз возникло, возникло хоть, хоть раз это заболевание, нужно будет понимать, что это слабое место, угу. соответственно, нужно будет по жизни при прогулках исключить момент. Э, Прыжком что? вот вниз особенно. Ага. Я бы рекомендовал приехать ко мне в клинику, сделать рентген, дабы мы посмотрели, нет ли там какого-то хронического воспаления. То есть артроза, может быть, суставов, может быть, сделать УЗИ сустава. Посмотреть, в каком состоянии, в середине. Это. Моя девочка такая, ножку она подняла. Хорошо? Да, хорошо. Хорошо. Чем мы э -э, кормимся, что мы едим регулярно, нерегулярно, вакцинация, невакцинация, все хорошо у нас? вакцинациями все да, вовремя с вакцинациями все стараемся кормим все кормим, кормим... Вы регулярно да корм в основном в основном корм ну в принципе собака хорошо выглядит я думаю она вас еще не один год а, порадует Це програма Зооакадемія. І далі у нас постійна рубрика Історія породи тут ми розповідаємо про походження та характери різних порід домашніх тварин. Вони на третину лишень кішки. Зараз вона сидить і муркає. На третину вони як собаки, тому що вони дуже віддані. Людям і на третину як мавпочки. Вони надзвичайно розумні, надзвичайно кмітливі і дуже люблять спілкуватись по справжньому, по по людськи спілкуватись з людьми. Так описують котів породи українські левкої їхні господарі. Вони щиро захоплюються тією лагідністю та теплом, яке їм дарують їхні у прямому сенсі гарячі на дотик, адже температура тіла лисих котів вища за звичайну. Чотирилапі, друзі, Український левкої, тому що мить. Аліола, квітка або ливкой, має свої, своїми плюсками такі от скручені кошачі вушка. І от кошачі вушка є одним з таких візитівок нашої породи. Також собача мордочка. І надзвичайно ніжний характер. Порода український левкой зовсім молода. Вона майже одного віку із нашою державою, де власне і була виведена на світ. Ці котики з'явилися шляхом схрещування донського сфінкса, який є володарем гену безшерстності, та скотіш Фолда, подарувавшого українським левкоям висловухість видатний український селекціонер Олена Бірюкова 20 років працювала над цією породою. Завдання було надзвичайно складне. Порода мала б бути унікальною, характерною, яка б сприймала світом. Кіт в ідеї мав бути віслоухий, мав бути голий, у нього мала бути собача мордочка і надзвичайно лагідний характер. Ще 10 років селекціонерка Олена Бірюкова витратила на те, щоб світове товариство фелінгологів визнало породу українських левких одразу після цього. Ці китюні почали завойовувати серця прихильників кошачих зі всього світу. В Україні мешкає близько тисячі представників цієї породи. Знайомтеся, це кішка на ім'я Фрузя, Граціозна та лагідна, справжній член родини дідовців. У тата Юрія китюня любить поспати на грудях. Із мамою Ганною поніжитися. А от із чотирирічною Богданкою влаштовує бурхливі ігри. Постійно з усіма, постійно поруч, постійно грається з дітями. Тобто, якщо десь там Богдана десь залишилася якусь іграшку, це постійно цілодобово, може би там вночі всі полягали спати. І тут такі ганяння починаються їх з кута в куток іграшок. Грання, загравання. Тобто, вони дуже ніжні. От, бачите, тобто, тільки тільки кіця підійшла, вже лащиться. Цьому ти хочеш зразу? Ти дуже ніжні муркають. Клас, просто шикарні коти. Коти породи українські левкої, володарі по справжньому екзотичної зовнішності. Ці чотири лапі можуть бути зовсім голі. У фелінологічному світі їх називають пластилинками, можуть мати персикову шкірку або легкий пушок, а також так звану шкірку браш, тобто нагадувати щіточку через свою особливу зовнішність. Вони потребують особливого догляду. Їх необхідно часто купати та протирати вологими серветками, а також не забувати чистити вушка. А ще вони любителі поніжитися на сонечку. Як тільки побачать бодай невеликий теплий промінь одразу тут, як тут навіть можуть по-справжньому засмагнути, і все ж за словами господарів, ці котики ні на що не проміняють людське товариство. Їх навіть не треба гукати. Вони будуть лізти, залазити, цілувати, таблизувати. Вони дуже товариські, дуже лагідні коти. І, і до дітей. Саме головне, що вони дуже гарно ставляться до дітей. Вони їх не, не дряпають і люблять спати. У нас, от коли Богдася погано все почуває, вона завжди з кіська з нею спить, приходить, лягає, гріє її. Що вони дуже лагідні. А ще господарі котиків породи українські левкої підмічають, що місце походження цих звіряток вплинуло на їхній характер. Доброти, відданості та щирості в них кажуть, на цілий світ вистачить. Мене часто запитують, як зробити свого домашнього улюбленця здоровим та щасливим. Рецепт простий. Любіть своїх чотирилапих друзів та будьте до них уважними. Це була програма Зооакадемія. А ми зустрінемося з вами вже наступного тижня. Время по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Турина Проплан» годує і водночас захищає.